Всем привет! Сегодня я расскажу вам, как я гуляю только боку. Вот есть такие красненькие персонажи. И, и сейчас они будут спать лягать. Извиняюсь, что сейчас будут они спать лягать. Просто так моя. Ребята, да, если вы хотите скачать только боковое зло, просто, ну, просто напишите только боковое зло. Первую ссылочку берите. Нажимаете на нее, на нее скачать будет. Там написано скачать. Вы пишете, ну, нажимаете скачать. Э, у вас будет тут большой, ну, маленький хрестик, да? Я покажу сейчас вот тут будет хрестик, да я, я, ну, девочку эту брал, взяла. Нажимаем да, на нее, и опять оно будет 5, 4, 3, 2, 1, но не быстро. І потом ви можете, так, напи, ну, нажимаєте скачать, пишете, ну, якщо буду говорити от мене, нажимайте. і у тебе качане, а там наверху скачать, нажимаєте на нього, і оно так загрузка долгая. Я говорю, долго загрузка, это загрузка. Извиняюсь. Ну, извиняюсь, у нас просто ремонт и идет, Вот ты звук. Все я показала, но будут такие сами эти, как там называется у нас. Извините, просто у нас ремонт робот. Все, вот тем. Ну, я не знаю, как сказать. Короче, вот такая. Ну, робот, давай идемте и будем начинать. Извиняюсь, что у нас... Це, ну, может, не внимание не обращать. Давайте сейчас я Просто не буду говорити, все, просто буду вводити персонажів, а ви угадайте і напишіть в комментариях. Вс сплять. Всі сплять, Час увидим. І починаємо. Я не говорю. Ребята, я вам, ну, не могу сказать, да. Но... Я хочу сказать вам... Сказать хочу вам, короче. Извини за вот этот звук. Ну, извиняюсь, извиняюсь. Э, но... Давайте... Я показала вам квартирку, все, все, вы комментарии напишите, что я говорю. Но мы будем Будемо рисовать. Сейчас идем на рисование. Ой, господи. Вот такая у нас картинка. Давайте. Кстати, если вы хочете тоже ну, сниматься, напишите просто запись. экрану. и вас нажимаю на первое есть, на первой ссылочке. И нажимаете и скачать и все. Скачать. Эм. Ой, извиняюсь, я удалила программу Тюшо рисовать. Но я вам покажу, який можно сделать. Ну что рисовать? Я рисовать. Я вам покажу, ну, для какой надо программы рисовать. Давайте я напишу вам. Ну что рисовать? Подождите. Так. Э, у меня такая беленькая это, потому что я уже хочу другую дробить. Давайте сейчас сначала сделаем тему, мы подивимся, яка бела у нас за омолчание, просто бела, но я взяла белую, потому что вот вот такая засту. Ну, если вы другую хотите, просто нажимаете вот тут. Ну, короче, чем? Да рисовать можно сказать. Ну и все. Так, я пишу вам. Пишем. Риса. Рисовать. рисовать, Рисовать и поиск. Мы находим эту программу. Вот. Она называется Paint. Нажимаю и качайте. Кстати, мне очень понравился Paint. ну, написано так вот тут paint. Он классный, точно, очень классный. Ну, давайте покажу, что ты ну, что-то покажу я вам. Не будет э, сидеть без дела. Кстати, если вы хотите такую красивую прогр... Ну вот такую девочку с мальчиком просто пишите. Девочка с мальчиком. Эти фото фото, фото, короче, фото, да. Нажимаем, качать такая самого вот такая еще любви. Ну, любви. Блин, целовается. Я вам извиняюсь, я сказала вам, но... Там очень классно. Вы такое найдете. Офигеет. Вот. У меня вот такая. Тут... Мне... Тут можно тоже лайки ставить. Вот даже такой красивый, большой. И вот такая беленькая, если бачите. Ну, идемте. Ой, какой пацанчик красивый. А, да, да, Мій, де я лайк ставила. Якщо ви лайк ставите, воно буде у вас завжди. І якщо ви заблудились і не знаєте, де ця фото, можете знайти. А я ще не можу. О, це у мене теж така була. Лайк у мене буде. А було. Я забула його вспомнить. сердечко О, дивитесь, как красиво я... вот я просто лайк, по-моему, ставил, извините, что рекламу, но меня вот так лове тут написано лове, так вот, я вот такая программка вы нажимаете на сюда ну, посередине и первое нажимаете у вас э, пода, ну надо подождать, и все, у вас такая красивенькая, красивенькая аватарка. Что вам показать еще? Ну, давайте гудвай. На других встреч. Я вам очень рада. И давайте заканчивать. Всем пока. Подписывайтесь на канал.